Вот так. Классно. Вот, видите? F450 Частота. микров в минуту, да, там этот цикл 0,5-0,7 секунд, соотношение вдоха к выдоху верно. Все, Один канал. отключаем. Можешь еще раз показать, как мы сюда... Там Запуск. русское меню. тест Смотрите, быстро все, заигрываешь. вход, смена режимов работает, Прикольно. меню, Enter, настройки, предустановки, вот программу. Режим Вот смотри, входим Enter и меняем программу. Второй ручной, третья, то есть перкуссионный это был третий, первый это мы сами поставили, подожди, Да. это мы сами поставили. Сейчас, минутку, это мы настроили. Так, второй, третий, не установлен, вот программа. Сейчас мы вернем его в режим. Так, опускаемся вниз. Сейчас программа ручной, третий. Сейчас, минутку. Как я его завел? Сейчас. Угу. Вот вхожу. А как вы в это меню. сделали? А вот, смотри. Не установлен, перкуссионный, ручной, авто. Всего 3 режима. Да вот я сейчас ставлю автоматически. Для вас он, кстати, наверное, подойдет, для наибольших. Авто. Ручной не надо. Все, вот я, предустановка, первая программа, режим откашливания автомат. Подтверждаю. Следующее, отображение давления. Отображение давления это график. Вот то, что вы сейчас видели вот так вот, да, удобный. Там есть петли рисует, нефиг. Ну, захотите, меняйте. Все. Так, теперь смотрите. Функция как синк, то есть синхронизация с кашлем больного. Отключил, честно скажу. У вас же пациенты часто в бессознательном состоянии, пусть вот так и будет. Давление на вдохе. Вот, это то давление, которое Верхнее машина давление. накачает перед кашлем. Вот, если у вас пациенты, вы боитесь что-нибудь порвать, соответственно, делайте давление ниже, да. Но вспомните, чем ниже разность давления, тем меньше эффект от кашля. Ну пусть сейчас останется пятнашка. Дальше опускаемся. Поток на вдохе. Это скорость накачки легких. Смотрите, можно вот так, можно вот так. Понятно, да? Класс. Да. Ну давайте поставим, можем и поставить максимально, ну чтобы было понятнее вам. Максимально быстро получается. Быстрая накачка воздуха. То есть, ну это как скорость, это На кривизна вдохе потока. до 20 Ну как в этой ВВЛ. У нас там на флоас называется. Так, время вдоха. Ага. 1,6 секунд. Соотношение. Не, выдохать. Ну пусть будет такое. Просто, Я да. ничего этого не менял, потому что не очень понимаю. Давление выдоха. Смотрите, вот давление выдоха. Вот это что, давление тянет? на вдохе и выдохе, оно будет разница в общая сумма, то есть минус 15 плюс 15, в сумме 30. Время выдоха 1,7 секунд. Время паузы. Ничего это не менял, как шло с завода. Я не знаю, Ну это насколько. мы будем менять Сами, да. Осцилляция. Смотрите, осцилляция это вот эта осцилляция, да? Вот осцилляцию можно сделать на выдохе. Вот она стоит. И сейчас ты ее почувствуешь. Когда можно сделать и на вдохе, и на выдохе, и можно поставить в обе стороны. Но я поставил на выдохе, потому что я не очень понимаю, зачем на вдохе вот это вот. Хотя, может быть, это лектаз какой-нибудь расправить, да? На выдохе. Все, есть. Подтверждаем. Опускаемся. Частота. Вот эта частота. Или... Вот я ее ставил, 20-ка, пусть стоит 20-ка. И амплитуда. Амплитуда не может быть равна вот этой цифре. Почему? Потому что иначе это будет просто колебание потока. Вот смотрите, я при попытке моей изменить эту цифру, достигнут лимит. Понятно, да? Можете сделать ниже частоту. Все. Мы все настроили. Таким образом, у нас сейчас будет автоматический запуск программы откашливания у пациента, допустим, находящегося в бессознательном состоянии. Или в сознании, который не парится и лежит. Все, значит так. Возвращаемся в меню. И вот мы видим, сменилась установка. Запускаем. Перкуссионный, да? Это не перкуссия. Вот. Сейчас меня И затянет. туда, и сюда. Ну вот руку приложи, тебе сразу станет ясно. И что- туда, и сюда. Это уже, это вот смотри, вдох, Она затягивает. выдох, выкачала и трясет, чтобы мокрота отошла. То есть получается выдох здесь. Ну вот приложи себе сам, рукой, ладонью. Ну да, сосет. Сосет, Хорошо она сосет. засасывает, да. А трясет, мокрота отлетает. Делайте перкуссионный лучше, мне очень нравится. Ну это тебе, а ребятам же работать надо. Не надо Не работать. надо, да? Ручной все то же Классно, самое. засасывает Смотрите, прям. сейчас покажу, что такое ручной. Ручной все то же самое, только запуск программы вдоха и выдоха не автомат, а ручная. Сейчас покажу. То Сами есть будете на кнопке. Вот меню, полностью вообще настройки. выдавала, Вот, теперь режим Так, сейчас авто. томик тоже подключить. Так, подождите, я его... Так, этот авто, он у нас пусть так и останется. Это я зря первую программу
как бы сказать, перенастраиваю. Вот мы зашли, входим и начинаем первую, вторую, третью, ну, допустим, четвертую. Все. Мы начинаем настраивать четвертую программу. Режим меняем. Так. Меняем режим на авто, на ручной. Все. И вот мы вручную с вами начинаем настраивать. Значит, смотрите, отображение полоска. Давление на вдохе всего 1 сантиметр. Это нам маловато, явно маловато. Опускаемся. Входим в меню и давление на вдохе, допустим, ставим, ну какое там? Ну, 15, ну, 20. а давайте посмотрим, где лимит. По ситуации. Не, лимит просто интересно, посмотреть. Ну, так, Приличный, слушай, лимит, так да? мы получим биологическую травму, если... Не, ну если вдруг у тебя там мужик под 100 килограмм, под 200. 120 было. Ну хорошо, пусть будет 20-ка, да? Ну я считаю безопасно для человека, да? Ну, мы тут- Enter. Теперь поток на ну вы, кстати, когда через трахеостому снижаете давление. На вдохе? Ну, его же через трахеостому запросто подключают, ну, чтобы не порвать легкие. Потому что это А мы 20... ставим через трахеостому. Все, значит так, поток на вдохе высокий, пусть быстро накачивает. Опускаемся ниже. Давление выдоха Ну, если пневмония, мы Смотрите. средне постоянно. минус 25, ну Да. пусть будет 25. Засасывает опять. Осцилляция выключена без удара. Давай сделаем сейчас двойной удар во все стороны. В обе стороны подключили. Опускаемся ниже. Частота 20 Гц, амплитуда десятка. Я считаю, что хорошо. А, кстати, амплитуду можно увеличить, если двадцатка выше? А у Сейчас вас закружилось. посмотрим, он поднимет выше 10. А, нет, лимит. Значит, это для любой программы лимит. Все, Максимально. Да. Ну все, теперь мы все сделали. Теперь мы выходим отсюда, возвращаемся в меню и запускаем программу. Смотрите. Тишина. Не качает, правильно? Смотри. Inhale, вдох. А, вы Вдох. Вот прям засасывает Смотри, страшно. вдох. Выдох. Вот для этого есть педаль. Вдох. Это, А на других, да? Да, ну он даже нет, к нему она идет, просто мы не докупили. Давайте еще. Смотри, Почему-то засосет. Да? то есть вот на пациента смотришь, ты удобно, когда педаль, маску держишь и на него смотришь, вот уже не трогаешь. Маску держишь и педалью оба, и оно тых, и начало открываться. Вот. То есть время вдоха здесь не регулируется автоматом, а тобой. Могу бесконечно в тебя вдувать, пока ты не лопнешь. Вот всё. Вдували, не Да. надо. И вот осцилляцию чувствуешь на вдохе? Смотри. Да-да-да-да-да. Вот он, за удары пошли, Да-да-да-да-да. удары пошли. Ага. Все. Прикольно. Ну, простой, Не, да? мне больше перкуссионный Ну, понравился. перкуссионный, пожалуйста, ради бога. Давай. Отключаем, входим в меню, входим на